чихнул в себя и умер. Почему чихать в себя или сдерживать чихание смертельно опасно? Человек чихает по 3 причинам. Рефлекторно, когда на сетчатку глаза попадает солнце при выходе из темноты, из-за аллергической реакции или из-за респираторного заболевания. Организм пытается избавиться от аллергенов или инфекций. Их ни в коем случае нельзя держать в себе. Скорость выдыхаемого воздуха во время чихания может достигать аж 200-300 км в час. Это скорость взлетающего самолета. Под давлением микробы могут попасть в околоносовые пазухи, гайморовые лобные, и спровоцировать развитие гайморита или синусита. Слизь под давлением может попасть в слуховые трубы, соединяющие носоглотку со средним ухом, и вызвать воспаление органов слуха, отит и евстахиит. Может случиться потеря слуха из-за разрыва барабанных перепонок. И даже могут треснуть и раскрошиться слуховые косточки. Бывает разрыв гортани и пищевода, повреждение орбитальной стенки глазницы, повышается внутричерепное давление. И если в сосудах головы есть аневризмы, то они могут лопнуть, вызвав геморрагический инсульт. Повышается артериальное давление со всеми его рисками. Может открыться носовое кровотечение. Бывали даже случаи поражения артерий и нервов в шейном отделе позвоночника с последующим параличом всего тела.